Уважаемый председатель Совета коллективной безопасности ОДКБ Николь Воваевич, уважаемый глава государства, рад всех вас видеть в гостеприимной Москве. Свое выступление хочу начать с поздравлений. В первую очередь поздравляю наши братские народы с 77-летием Великой Победы. 9 мая по Кыргызстану состоялись многотысячные шествия бессмертного полка под лозунгами «Вечная слава героям», «Никто не забыт, ничто не забыто». В республике свято хранят и чтят этот праздник торжества советского народа над нацизмом и фашизмом. Постоянно отдается глубокая дань памяти героическому подвигу наших дедов и отцов. Во-вторых, хочу поздравить нас с 30-летием подписания договора о коллективной безопасности и 20-летием учреждения организации договора о коллективной безопасности. Мы всецело поддерживаем принятие сегодня политического заявления, приуроченного к этим двум историческим датам. Происходящие в последние годы международные события подтверждают правоту вышепринятых стратегических решений в целях обеспечения общей и коллективной безопасности от Бреста до Владивостока. Вместе с тем, с удовлетворением отмечаю, что за период существования сама Организация договора о коллективной безопасности выполняет возложенную на нее ответственную миссию, развивается институционально, укрепляется ее потенциал. В этой связи хочу поблагодарить генерального секретаря Станислава Зася, всех его предшественников и сотрудников секретариата ОДКБ за преданную службу в интересах безопасности государств-членов. Уважаемые коллеги, текущая международная обстановка не вселяет оптимизма как с точки зрения глобальной безопасности, так и мировой экономики. Угрозы безопасности и военно-политическая напряженность подобрались вплотную ко всем рубежам зоны ответственности ОДКБ. Наблюдаются попытки стороннего вмешательства во внутренние дела государств-членов ОДКБ. Так, в начале года нам пришлось купировать нежданный кризис безопасности в одном из государств-членов. Мы среагировали оперативно и действенно. Я полностью поддерживаю решение наградить участников этой миротворческой миссии. Весьма тревожной остается обстановка на южных границах ОДКБ, в первую очередь из-за беспрепятственной деятельности в некоторых афганских провинциях, радикальных религиозно-террористических структур, внешние спонсоры которых имеют свои далеко идущие планы на Центральную Азию. Считаю, что афганская проблематика должна оставаться в центре нашего постоянного внимания и анализа. На этом направлении необходима реализация всего комплекса политико-дипломатических и военно-технических мер обеспечения безопасности. И одновременно важно оказывать гуманитарную помощь афганскому народу, среди которых есть и наши сородичи. Уважаемые коллеги, нашу большую тревогу вызывает война санкций. Кыргызская экономика еще не оправилась от коронавирусной пандемии, как уже санкционная ситуация вызывает угрозу по продовольственной и энергетической безопасности, макроэкономической устойчивости и социальной стабильности. В этих условиях назрела необходимость обсудить и выработать общие подходы для смягчения санкционных последствий и предотвращения ухудшения социально-экономической ситуации в наших странах. Такая возможность скоро предоставится в городе Бишкек в ходе заседания Высшего Евразийского экономического совета и Первого Евразийского экономического форума. Уважаемые коллеги, рассчитываю на ваше очное участие во главе своих делегаций, в которые прошу включить руководителей отраслевых министерств и бизнес-структур. В завершение еще раз поздравляю уважаемых коллег с Днем Великой Победы и двумя юбилейными датами договора о коллективной безопасности. Искренне желаю вам и дружественным народам государств, членам ОДКБ мира, стабильности, благополучия и процветания.